Нет, значит... Увидят мою селку, с ума сойдут на Это старая селка колхозных времен, сталинских почти что. Поэтому... Ну, надежно, лет, наверное, уже под 35 этой селки. Песня нравится. Мы железным конем все поля обойдем. И пожнем, и посеем, и спашем. Видимо, человек не представлял, как это вся последовательность осуществляется. Бенгри, <клышко> Хорошая, Сначала пожнем, потом посеем, а потом спашем. Тут Вася, гектаров 10 надо потестувал. Вася, сразу начинаем! <клышко> а? Сразу начинаем. <клышко> Давай. Сегодня по всей стране проходят предварительные выборы, но все равно народ есть будет, мы продолжаем сев. Сеем сегодня продовольственную пшеницу, в общей сложности гектаров 50 собираемся засеять пшеницы, остальное опсом. Ну, может быть, гектаров 120-140 осилим в общей сложности. И все. Ну улыбнись еще на ну, прощание. Может анекдот Павел Владимирович какой-нибудь? Не, не подготовлен анекдот. Ну хорошо, только матершинные. Удачи вам тогда.